День 1936. Алекс на связи. Кроме того, что я делаю себе умный дом, я еще иногда помогаю друзьям и разным знакомым сделать такой же умный дом. Ну, в первую очередь, это для самоделок, то есть, чтобы они дальше сами могли его поддерживать, развивать, настраивать. То есть, не то, чтобы я там приходил все время и пытался им его как-то чинить. Но нужно все равно предусмотреть многие моменты. И поэтому я в основном это делаю типовой сервер такой на базе Orange P3. Сейчас я выбрал этот конкретный компьютер для того, чтобы делать его центром умного дома. И уже там к нему подключаю сразу стик. Это используется для соединения ZigBee от Sonoff. И понятно, что там установлены все последние версии там, всех прошивок, обновлений, операционной системы. Также там установлен Home Assistant, установлен ZigBee TT для связи. Ну, конечно, может там и встроенно использовать, но я уже давно использую себя ZigBee TT, поэтому и для других тоже делаю такое же решение. Максимально стараюсь не использовать каких-то самописок, скриптов, каких-то непроверенных решений, то есть все максимально там уже отработанное, нормально все, которое уже точно будет функционировать без всяких проблем. Даже в Home Assistant, например, тоже там нужны какие-нибудь дополнительные утилиты, например, нужен установить Hacks для того, чтобы можно было сделать интеграцию с Яндексом или с другими там приложениями. Но тоже я его сразу предустановил, и по сути остается только там, да, в принципе, все модули уже установлены. Там нужно просто нажать кнопочку там, «Связать» и указать там, нужные атрибуты для связывания, там, пароль, например, от Яндекса и так далее. И тогда уже все сразу будет там подключаться и работать. Ну и даже делаю часто так, что просто уже есть набор каких-то там базовых совсем вещей, разные розетки умные, или умные выключатели, или беспроводные выключатели, или разные датчики температуры, влажности, датчики открытия. Есть еще иногда бывают там датчики вибраций. Ну, так, больше для экспериментов. Еще какие-нибудь интересные штуки, там беспроводные выключатели. Ну, в целом, для того, чтобы можно было сразу там, прийти, установить, воткнуть там в розетку. Можно, в принципе, и даже к интернету не подключать. Большая часть работать будет полностью локально, потому что все уже настроено. Но если нужно будет какие-нибудь там, дополнительные модули или, например, там, Яндексу подключить, ну, конечно, нужен интернет. Но обычно там, где устанавливается такой сервер умного дома, там уже интернет какой-нибудь есть, но если нет, то, собственно, можно и придумать другие решения. Ну и недавно я там настраивал такой умный дом на даче, в общем-то, умная дача. И, конечно, также, собственно, там подготовил комплект сразу, самый простой, то есть у меня есть SD-карта, на которой образ уже развернут, все настройки сделаны, я просто копирую его на внутреннюю память микрокомпьютера и все, и в принципе можно пользоваться. То есть там, по большому счету, вообще ничего не надо настраивать. Можно сразу там, начинать просто использовать. Даже написаны некоторые там автоматизации, например, там, для управления розеткой, ну, включение-выключение розетки по датчику температуры. Ну, это, допустим, для сценария и управления обогревателем. Ну, и на даче понятно, что там основные сценарии это все-таки некоторое управление светом, возможно, по датчику движения. Это удобно. Потому что там бывает не всегда удачно расположенные выключатели, да их может быть не хватает. И, например, когда выходишь на улицу или там заходишь в дом, может быть просто руки заняты. И, конечно, удобно, когда свет включается, какое-то небольшое там базовое какое-то освещение для того, чтобы в принципе было видно, куда идти. Ну и такие сценарии тоже они сразу там предусмотрены и уже сделаны. И для отопления тоже сразу там есть сценарий, просто можно куда-нибудь установить датчик температуры. Там он беспроводной, работающий по ZigBee. В основном это датчики от Xiaomi. Сейчас в основном это тоже датчики Aqara, потому что от Xiaomi уже не купить. Ну и тогда просто там берешь любой обогреватель, например, конвектор какой-нибудь, подключаешь в розетку и все. И уже будет поддерживаться температура та, которая нужна, там, которая установлена в Home Assistant как целевая. Конкретно на этой даче есть свои сложности, ну, как, в принципе, в любом месте там своя специфика. И есть там 3 здания разных, 3 постройки, и в них заведено 3 разных электрических фазы.
То есть только в одном месте есть все 3 фазы сразу, а в остальных постройках только по одной. Это тоже создает некоторые проблемы для управления светом, допустим, по проводу, потому что не получается там как-то кинуть провод, удлинитель и просто включать свет, например, в другом месте удаленно через выключатель. То есть это нужно будет обеспечить, чтобы фазы как-то не пересеклись, не перепутать их, там случайно не скоммутировать неправильно. Ну или вести 3 фазы везде, в каждый дом, и каждую розетку там внимательно проверять, чтобы она была там, к нужному проводу подключена. Это тоже довольно сложно. С беспроводными решениями эта задача сильно упрощается. То есть, например, в одном доме, там, допустим, стоят выключатели, а где-нибудь там, в бане или в гараже стоит розетка умная или реле, которая может включаться, например, при нажатии этой кнопки. Понятно, что тут никакой связи нету физической, и без разницы, какая фаза тут и какая там, они все равно будут работать без всяких проблем. Но это удобно, и, в общем-то, так оно и сделано. То есть, есть действительно розетки, они установлены как минимум в каждом здании там, по одной штуке, и таким образом они обеспечивают довольно хорошую связь между всеми устройствами и основным сервером Zigbee. Ну и в самом доме тоже, конечно, установлены розетки. И на самом деле там больше для эксперимента сначала делали, попробовали, как будет все это работать Zigbee сеть. Показалось, что довольно слабый сигнал. И через какие-нибудь каменные постройки, даже деревянные постройки он плохо проходит. И нужно гораздо больше сделать роутеров, репитеров сигнала Zigbee для того, чтобы он там более надежный был. Поэтому розетки, они установлены практически везде, в каждой комнате и в доме, там, на каждом этаже, там, на веранде, в общем, везде, где можно было поставить. На улице понятно, что их ставить не стали, потому что могут просто там добрые соседи пройти мимо или еще кто-нибудь и забрать такую розетку. То, конечно, таких решений избегали. И автоматизации, они сделаны пока самые базовые, кроме тех, которые за отопление и освещение отвечают. Есть еще такая специальная автоматизация в туалете сделана, тоже довольно интересно. Понятно, что туалет он там находится на улице, а не внутри дома. И раньше просто там стояли такие светильники на батарейках, потому что туда не было заведено освещение. Было, конечно, не очень удобно. Там заходишь, в общем-то, и светильник светит слабо, да, и на батарейках он быстро разряжается. Даже если это аккумулятор, нужно заряжать все время. Если это простой светильник, там, допустим, и можно их несколько положить, но это все равно они там постепенно разряжаются и светят слабо, то есть очень неудобно. И, конечно, хотелось бы другое решение. Что сделали? Просто взяли провод, туда завели электрический и просто там сделали выключатель сначала и обычную лампочку. Все стало там замечательно, удобно и интересно. А потом уже, когда умный дом начали там создавать, просто я там установил туда реле от Сонов, у него есть дополнительный вход для выключателя. И, собственно, не очень сложной схемой получилось так, что можно этим выключателем управлять, этой лампочкой. И также можно удаленно включить или выключить. И сделали еще там датчик движения, поставили. Конечно, там туалет не на замок закрывается, и могут зайти и тоже его экспроприировать. Но, в общем-то, пока такого не происходило, да и там, в принципе, нормальный. Там проблем нет таких, в общем-то. И он стоит, в принципе, внутри этого помещения в туалете. Когда дверь открываешь, он просто сразу определяет движение и включается свет. Через 1,5 минуты движение перестает обнаруживаться и свет выключается. То есть сценарий совсем такой простой, понятно, он неудобный, возможно, там, если долго находишься, там, свет выключится, можно махнуть рукой, он там быстро сработает и включится заново. Но и также еще и реле от Сонов, оно выступает в качестве роутера Zigbee сети, но оказалась такая проблема, что поскольку у них антенна встроена, сигнал очень слабый, и даже там в соседнем помещении, там стоит розетка умная, который тоже как роутер выступает. Связи недостаточно, и сейчас это реле показывает уровень связи 0, то есть, в принципе, оно
вроде как работает, но на каком-то прям пределе иногда сигнал не проходит, то есть это, конечно, не очень удобно. Ну и сам датчик движения, он, конечно, пытается через какое-то ближайшее устройство сначала подключиться, но потом, собственно, он выбрал маршрут более устойчивый через розетку и нормально работает. Почему конкретно реле звонов сейчас так работают, не очень понятно. То есть, в принципе, всегда считались довольно неплохими. Важно, конечно, его еще там разместить определенным образом, чтобы максимальное направление антенны было ничем не там, загорожено, то есть, в принципе, чтобы максимально хорошо видел антенну у Zigbee шлюза, ну, то есть у сервера. Для подключения к интернету выбрали решение, это установили роутер Kinetic, без всяких проблем там подключили сразу напрямую. То есть, ну, если есть желание, можно через Kinetic зайти. Там есть такой режим, можно домен внешне приписать. И тогда через специальный сервис у Kinetic будет иметься доступ к Home Assistant. Можно будет зайти, там, проверить какие-то датчики, включать что-то. Там и сценарий, в принципе, переписать можно. Или деактивировать, или наоборот активировать. То есть это, в принципе, довольно удобно. Также еще нужен был сценарий один для поддержания плюсовой температуры. В принципе, сделана тоже установлена розетка и конвектор в одной комнате. Ну, это конкретно на кухне надо было. И там, в принципе, можно с помощью вот такого простого сценария поддерживать любую температуру. Ну, надо было, чтобы плюс 5 поддерживалось, когда уже становится холодно, и чтобы там ничто не замерзло, и там какие-то вещи и устройства не отключились. Это тоже сценарий самый простой, и его легко было сделать, в общем-то, без всяких проблем. Ну и, конечно, все это позволяет хорошо мониторить всю инфраструктуру, то есть видно напряжение в электросети, например, по всем фазам, видно потребление разных устройств, там, где используются умные розетки, либо просто для мониторинга, либо для управления. То есть это довольно интересное такое решение по автоматизации умной дачи.